Я думаю, это не пункт, он тут... А звуки тоже снимали? Ну, мы знали, что если мы выиграем, будем чемпионами. Ну, мы из-за этого и заявились. В принципе, второй год подряд на аматоры не пошли. Задача президента была подтвердить чемпионство. Ну, потому что, ну, тяжело, понятно, завоевать чемпионство, но и подтвердить чемпионство еще тяжелее. Поэтому знали, поэтому по результатам урали, выиграли, стали чемпионами второй раз подряд. За что, ну, поздравляю Хлебодаровских болельщиков, Казимирыча. Ну, и ребят, молодцы, старались. Ну, знали ради чего. Ну, ради победы и выиграли. Хотел бы поздравить тренера ну, Днепра Каховского Юрия Окула. Он ну, хорошую команду местную собрал. Видно, что ребята тренируются. Они тренируются раза два-три в неделю. Это, ну, это 100% я знаю. Ну, хорошая команда, добротное движение. Ну, тяжелая победа была сегодня. Поэтому ну, тем она заслуженнее и приятнее. Ну, в тяжелых победах завоевывать чемпионство. Коллективная игра, ну, состав примерно наигранный уже три года, один и тот же. Мы уже как бы, хоть и без тренировок, но знаем, кто в какую сторону бежит, в принципе. Ну, после игры мы тоже команда. Поэтому команда, командная игра, коллективная. И, в этот, и на поле, и за полем. Поэтому вот самое главное, ну, из-за чего мы выиграли.